Всем привет! Вы на канале Яна Гуру, и сегодня я расскажу про овощи для ваших собачек. Овощи чрезвычайно важны для нормального пищеварения животных. Но следует усвоить, что у собак они достаточно плохо усваиваются. Овощи являются основным источником клетчатки, которая формирует головную массу и эффективно стимулирует кишечника. Кроме того, они поддерживают нормальную микрофлору толстого кишечника. Для того, чтобы эти продукты лучше усваивались, их мелко режут или натирают. Кроме того, ряд овощей можно варить или подваривать. Полезно добавлять в кашу собаки свеклу, морковь, огурец, кабачки, цветную капусту, тыкву, помидоры и болгарский сладкий перец, но только в небольших количествах. Картофель лучше питомцам не давать, поскольку существует опасность отравления солонином, который содержится в клубнях. Кроме того, картофель препятствует нормальному усвоению витаминов группы В. Стоит отметить, что некоторым собакам этот продукт включают в рацион, но это должно быть с разрешением ветеринарного врача. Морковь является основным источником витамина А. Ее обязательно нужно давать четвероногому другу. Этот овощ лучше всего натереть на терке или заправить небольшим количеством подсолнечного масла или оливкового. Витамин А относится к группе жирорастворимых витаминов, поэтому вместе с маслом он усваивается гораздо лучше. В рацион собаки можно включить и капусту, аккуратно вырезать ее из горошины, которая чаще всего полна нитратов. Картофель препятствует усвоению витаминов группы В, поэтому его не стоит вводить в рацион питомца. Можно предложить животным помидоры или кабачки. Так как некоторые питомцы едят овощи как самостоятельное блюдо, но, как правило, собаки не любят овощей, и поэтому их стоит добавлять в кашу или давать вместе с мясом. Овощи должны составлять от 25% до 30% ежедневного рациона. Но стоит отметить, что овощи нужны для того, чтобы добавить хорошего ежедневного стула. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, эта вам информация была полезна. Всем пока.